Так, ну і далі перейдемо до е, хорошої новини позитивної, <кій> тому що сьогодні зранку стало відомо, що в Ірані ліквідували політичного лідера Хамасу Ізмаїля Ганія. Мало того, що це сталося після інавгурації е, іранського лідера. У своїй резиденції в столиці Ірану Тегерані загинув політичний лідер палестинського групування Хамас, 62 62-річний Ізмаїл Ганія. Про це повідомили корпус вартових ісламської революції Ірану і передало інформацію Associated прес. Тоні вранці було завдано удару по резиденції Ізмаїла Ганію в Тегерані, голови політичного офісу ісламського опору Хамас. І після цього інциденту він і один з його охоронців загинули. Цитують повідомлення корпусу вартових ісламської революції. Ганія прибув до Тегерану на інаугурацію президента Ірану Масуда Пазашкіана. У також додали, що наразі триває розслідування загибелі лідера палестинського угрупування. Ми далі поговоримо наскільки це важливо, яка була реакція світу? Хто взяв на себе відповідальність? Яка була реакція головних противників Ірану Ізраїля? І ще і ще перед цим хочу зазначити про те, що вже є реакція Ірану на це вбивство. Власне, вони написали: ви вбили нашого дорогого гостя і написали про те, що Іран обіцяє помсту за ліквідацію лідера Хамас. Іран це своїм обов'язком та звинувачує у вбивстві Ізраїль. Так, звичайно, і підняли червоний прапор мечетю на знак помсти за вбивство Ісмаїла Хані. Ну і вчора треба сказати, що інавгурація президента Ірану відбувалася під заклики смерть Ізраїлю смерть Америці. Ну просто щоб всі розуміли. Ну і тут цікаво буде просто поспілкуватися з нашою гостю, що в Ірані на інавгурацію зібралися терористи. Або ті, хто їх підтримує, або їхні поплічники, і там був е, представник уряду керівник уряду Грузії. Але повернемося до тої теми, яку ми підняли вчора. До нас приєднується е, Лана Гвінджилія, членкиня руху Сила в єдності із Грузії. Лана, слава Україні, слава Україні. Так мусимо мусимо продовжити. В нас в принципі Грузія щодня на порядку. Денному вчора ми згадували про те, що у Києві біля посольства Грузії відбувся. Мітинг проти переслідування українці вийшли до посольства вимагати захистити грузинських добровольців. Чому їх оголошують в розшук, викликають на допити? Так само ми від нашої команди приносимо співчуття щирі, що на війні російсько-українській війні загинув ще один грузинський боєць Будога Гнідзе. От і про те, про переслідування грузинських добровольців ми говорили на минулому тижні в етері із командиром підрозділу Тбілісі Гочі Хоравою і його заступником. Вони вмикалися просто з лінії фронту. Що зараз відомо в Грузії? За що затримують, що їм інкримінують, і скільки добровольців зараз переслідують або ув'язнено чи затримано день, добрий. На сегодняшний момент шесть добровольцев, которые отслужили, то есть они, которые воевали в Украине, были вызваны в комитет государственной безопасности, то есть, на допрос. Они подписали документ о неразглашении, поэтому как бы говорить о деталях, что им инкриминируется или что у них спрашивают, о чем у них спрашивали, они официально не могли распространять эту информацию. Но, насколько мы знаем, там есть одна тема. У нас, вы знаете, выборы в октябре, и у нас очень сложная такая напряженная ситуация, потому что у правящей партии очень мало шансов остаться значит, в правительстве. И остаться правящей партией, но для них это вопрос не просто политического будущего, это вопрос жизни и смерти, да? Понятно, что если когда власть изменится, все изменится, и почти все нынешнее правительство и все депутаты большинства в парламенте, а им придется отвечать за содеянное. То есть разговор идет не только о коррупции, не только каких-то неправильных политических или политических заявлениях. Это там и криминал, и все что угодно. Поэтому, естественно, они будут бороться до конца. А, насколько мы знаем, сейчас эта тема используется как... А они пытаются инкриминировать людям, которые более или менее известным людям, которые воевали в Украине, организацию переворота и даже покушение на бединую ванижили, которое, естественно, не было, но это как бы госбезопасность пытается сучить нашей аудитории, что что-то подобное планировалось и арестовать этих людей. То есть как бы это один из методов давления на оппозицию и на давление на лидеров оппозиции и давление на избирателей и оппозиции, для которых Украина и Россия, война и грузия и оккупация это одна из первых тем то есть на сегодняшний день статистика ну и всякие любые опросы общественного мнения тут понятно что тема оккупации россии она самая так называемая живая то есть это самая популярная тема которая выводит на улицу больше всех людей Поэтому они попытаются использовать это как бы против оппозиции, против избирателей и попытаются арестовать лидеров, некоторых лидеров оппозиции, которые были связаны, наиболее близко связаны с Украиной. Там были упомянуты, что это были бывшие члены предыдущего правительства, которые как-то связаны с Украиной, которые занимали какие-то большие должности, но имен названо не было. А, поэтому есть такая опас... большая опасность, что вот сейчас в августе, когда сезон отпусков и, конечно, большие акции в городе реалистичные, они попытаются кого-то арестовать. Так что, как бы, да, большое спасибо тем украинским борцам и украинским неправительственным организациям, которые организовали акцию около грузинского посольства, как бы подняв эту тему, поскольку сейчас, конечно, на фоне войны в Украине такие темы на для международной медиа они, конечно, мало интересны, поэтому это может пройти так, что об этом никто мог бы и не узнать. Скажіть, будь ласка, як ставляться рядові грузини до цих затримань військовослужбовців? Чи обговорювали ви, наприклад, це зі своїми друзями або власне з членами вашого руку сила в єдності? Ну, ви знаєте, на самом деле, конечно, звісно, в широких слоях никакой негативной реакции нет, то есть это тема, которая поддерживается большинством грузинских, не только избирательной, вот везде, как бы. Поэтому единственная опасность, которая существует, это опасность со стороны государства. Поэтому как бы они, международные организации тоже были уже информированы об этом. Были какие-то заявления со стороны международных организаций и посольств по этому поводу, что у Грузии сейчас совершенно другие первые, самые главные цели, то есть провести справедливые выборы, а не искать там ведьм среди своих, тем более среди людей, которые... И вы знаете, наверное, что 99% тех людей, которые воевали в Украине, они профессиональные, бывшие профессиональные военные, это не люди с улицы. Там ну не просто добраться, да. что это там... да. уже 에... как бы на грузинскую, в сторону грузинской армии и в сторону профессиональных военных, которые как бы не такая маленькая часть общества они представляют не такую маленькую часть общества. Так, ну и представляют загрозу, цьому кремлівській владі які працюють за кремлівскими. Методичками затримуючи, і звичайно, що вони бояться людей зі зброєю, які отримали досвід на російсько-українській війні з тим ворогом, проти якого ну напевно, проти якого налаштоване все про грузинське, про європейське проєвропейська спільнота. А чи бачать в Грузії можливість, чи розглядають якісь Можливості допомогти грузинським добровольцям, як може допомогти грузинським добровольцям українська чинна влада, надавши громадянство, захистивши? Ви знаєте, На самом деле, да, на самом деле, конечно, артикулирован, ніхто не може говорити о том, що ми могли надати со сторони українського правительства. в Это как бы не тема первой необходимости, как бы, но политическое заявление или какие-то политические заявления со стороны украинского правительства, это было бы, наверное, Чисто на эмоциональном уровне приятно для оппозиции, этим людям, mm -hmm. которые их преследуют, но на политическом уровне и практически это на сегодняшний день, то есть до выборов, это только проблемы. увеличит количество проблем этим конкретным людям. То есть mm -hmm. те люди, которые появляются где-то в эфире, которые, чьи имена упоминаются там в международной медиа или в украинской медиа, они уже находятся под угрозой. Так, ну і вчора була інформація про те, як США, хто зустрічався і з ким у Сполучених Штатах. Грузинська делегація говорили про нові санкції, із про щодо грузинських чиновників. Зокрема, це так, це нові, це нові вибори, які будуть в жовтні, відміна закону про іноагентів, і прихід китайських інвесторів в проект будівництва. <гли... Глибоководного порту в Анаклії оці три теми обговорювали. До речі, як закон про іноагентів працює, ви себе відчуваєте в безпеці? Ви ж іноагент? Я, як проработавши в сфері ніправительних організацій більш 26 років, То есть я уже по-любому буду агентом. Я сейчас работаю в международной организации не только так, что у нас. А, но ну, вы знаете, что как бы сейчас вот как раз 3 августа мы ждем мини министерство юстиции, они должны выпустить окончательные, как бы опубликовать окончательный вариант этого закона, а и на агентах, который будет также содержать а, регуляции, документы и так далее. Только все процедуры, потому что закон был принят, но ну, и министерство юстиции должно было прописать все эти процедуры и так далее. И многие юристы, которые работают в нашей сфере, они говорят, что еще неизвестно что они там пропишут, и какие будут там еще опасности для неправительственных организаций. А, я могу говорить на эту тему очень ну там очень интересные детали. Вот как бы, ну, чтобы коротко сказать, вот тот путь, который прошла Россия с 2001 года, когда приняли первый вариант этого закона в России, до 2022 года, когда уже всех арестовали, и в России не осталось живых оппозиционеров, они либо были за границей, либо были, умерли как бы, да. А, то есть все, все эти 20 лет, когда этот закон постепенно у, у, у менялся и постепенно становился еще хуже и хуже. То есть они, это, это все уже включено в наш закон. Мы как бы как только он начнет действие, то есть мы сразу оказываемся в России 2022 года. То есть там э, прописано, что государство может выпросить не только информацию о а финансовых, э, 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 то есть куда тратятся деньги международных организаций, то есть и лично, вашу личную информацию, личную информацию ваших, ваших сотрудников, все что угодно, если вы не дадите эту личную информацию, включая вашу, не знаю, информацию о вашей личной жизни, человек будет оштрафован на 5000 лари, это не такие маленькие деньги, если он не заплатит этот штраф, э, все будет как бы блокирован, я забыла это слово, как бы в банке вы уже не можете пользоваться своими деньгами, пока вы не не оплатите этот и так и далее. То есть каждый месяц будет продолжаться. У нас сейчас такое, как бы, то есть никто не собирается регистрироваться в основном, естественно, поэтому то, что смысла нет. Даже если вы зарегистрируетесь и на агентом к вам придет аудит и вы попросят у вас какую-то личную информацию, если он не получит, они все равно вас будут штрафовать и соответственно вы не сможете работать, потому что ваши финансы как бы будут заблокированы. Поэтому это такая страшилка, довольно-таки серьезная для неправительственной организации. И если вы зарегистрируетесь и вы не сможете работать а, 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 на выборах, как бы а, я, я обязательно на выборах. Да, да, да. Да, и там очень много всяких мелких вещей, которые лимитируют действия неправительственных организаций, а международных организаций, просто граждан, которые до сих пор имели право наблюдать за выборами там и какие-то свои, в общем, претензии высказывать. Что касается, конечно, Китая, да, ну в основном как видно, как хорошо видно за пределами Грузии, то есть наша страна, наше правительство постепенно движется, если не сказать, ползет в сторону Китая и России, чтобы занять какое-то место и получить от этого какие-то дивиденды. Порт Анакли – это не просто порт, и не просто экономический проект, который был вообще идея этого глубоководного порта Анакли была еще в при Михаиле Саакашвили, это была его идея построить там глубоко, глубоководный порт. Естественно, западные инвесторы были в этом заинтересованы, должно было начаться строительство, но вот сами знаете, поменялось правительство. И поэтому, как бы, контракт с китайскими корпорациями о строительстве этого порта, это геополитическое решение, а не экономическое. И не Америка, так. конечно, Против, да, очень против. Это, это решение было даже упомянуто, когда Америка объявила о санкциях конкретным государственным лицам и депутатам парламента, и даже людям, не представляющим, которые не занимают каких-то официальных должностей, но принимают очень активное участие в проведении нашей проправительственной политики. Uh -huh. Поэтому, да, насколько вы знаете, вот у вас, наверное, уже есть этот опыт, когда Америка начинает говорить о санкциях, то есть это процесс, он медленный, но он не остановлен. Ой, очень дуже знакомо. Останов... Да, постепенно, как бы совершенно неожиданно он прогрессирует. Поэтому, естественно, мы ждем новый пакет санкций. То есть это не пакет санкций, это как бы новые лица, которые будут санкционированы на следующей неделе тоже. Ну, я так розумію, що проросійська грузинська влада вони не бояться пішли в абанк, тобто затримують неугодних Так, Так, і намагаються та намагаються щось зробити в жовтні, коли будуть вибори. Ну і звичайно, вишенька на торті це приїзд вашого прем'єра на інагурацію Ірана. Так, і в нас така і звучить під тема. Навіщо Грузії терористи? Так, в нас є, значить, він поїхав туди. Я, я чесно кажучи, була шокована. Зустрівся з новим президентом Ірана. Прем'єр його привітав, побажав удачі. Тобто, от Грузія ніколи не асоціювалася із країнами відвертими терористами, які є ізгоями, і тут приїхати на інавгурацію. Так, ну і він вже також а, раніше, глава Ірана він підтримував палестинських терористів. Ну і є фотографії якраз до теми сьогоднішнього вбивства. Ісмиїла Ханія із Кобахідзе. За кілька годин до вбивства лідер Хамаса теж був присутній на інавгурації і разом із прем'єром Грузії. От, звичайно, що у я це читала у е, хотіла дізнатися реакцію взагалі грузинів у грузинських телеграм-каналах. звичайно, що всі бажали, е, що земля скловатою терористу. Ну а е, Кобахідзе має піти вслід за ним. Кобахідзе вже прокоментував е, ну, да, то. Популярный анекдот, что сейчас спрашивают, он, а, на теперь визит по Кабахидзе, это был после того, как, ну, в смысле, не первый визит, а вот этот известный визит, когда погиб президент Ирана. А вы знаете, что исторически, конечно, у Грузии с Ираном всегда более или менее хорошие отношения, у нас сильные экономические контакты, и, то есть не только из-за того, что Иран находится под санкциями, и грузинский рынок, и как бы Грузия для них это представляет большой экономический интерес, но из-за того, что в Иране в свое время, то есть в Иране до сих пор существует так называемое грузинское население, то есть это те грузины, которые там 400 лет назад переселили их в Иран, они до сих пор считают себя грузинами, они сохранили язык, это довольно большое, там около 6 миллионов, если не ошибаюсь, это довольно много людей. И когда он поехал на похороны президента, потом ну, как бы все спрашивали, а сейчас он поедет на 40 дней, но ну, выяснил, что мусульманской культуры такого нет и теперь как бы он поехал на инаугурацию, но эта фотография, она даже распространилась до этого убийства, то есть до того, как погиб значит, лидер Хамаса, и, ну, вы знаете как, как бы они уже пошли в банк. это один из дополнительных знаков или дополнительной иллюстрации ко всему тому, что у нас происходит, в основном, конечно, у нас тут очень с юмором отнеслись к этому. Сейчас пишут на похороны этого человека, он должен, наверное, тоже поехать. И вот как бы поедет или не поедет, и с кем рядом он там станет, и чем это дело закончится. Поэтому как-то к этому мало серьезно относится. Но если серьезно, конечно, об этом говорить, я не думаю, что это как-либо поможет Кубахидзе последствий в отношениях с Америкой, освобождение от каких-либо санкций. То есть он присутствовал на мероприятии, где главным месседжем и главным лозунгом было «Смерть Израилю», «Смерть Америки» и так далее. То есть это, это так просто не проходит в политических кругах, особенно в такие периоды, такие горячие периоды, когда у нас в регионе такая серьезная ситуация. І Кобахідзе вже прокоментував цю критику за його участь власне в самій інавгурації. Він назвав її ганебними спекуляціями і сказав, що Іран є дуже важливою державою у регіоні. І з огляду на це на інавгурацію прибули практично всі держави регіону. І він це коментує також, що був присутній особистий представник Жозефа Бореля, особистий представник генсека ООН. І наш регіон був представлений на найвищому рівні. Там були прем'єр-міністри Азербайджану та Вірменії <рес> на найвищому рівні в середовищі терористів світу, терористів цивілізованого світу. Да, так, Ну повітря, президента Азербайджану не в такій ситуації в отношении. в отношениях с Америкой или с Евросоюзом. То есть его пока еще никто не санкционирует, и никто не, не угрожает санкциями Азербайджана за, за какие-то их политические решения. А правительство Грузии в довольно-таки плачевном состоянии сейчас находится, и вот этот демарш, как бы, он тоже имеет свое, свое значение. Да, ну, взагалі, вот в грузинских ЗМИ, взагали, вот эту тему обсуждают активно, и что, что кажут? Может, есть анекдот, там кто наступный, да, <laughs> черная метка. Да, <laughs> да, мы начинаете. <смех> <смех> да. да, кто следующий? То есть сейчас, наверное, он поедет на похороны лидера ХАМАСа, а потом у лидера ХИСБОЛА и как, ну, в общем, как? Да серьезно, это уж никто не воспринимает, потому что смысла нет. Да, серьезно, То есть, никто -то нас... адекватных комментариев они не делают, там. їх цитувати даже невозможно. Ну дуже би хотілося, щоб це повпливало на електоральний на електоральне поле щоб це повпливало на результати на тому, що точно я думаю, що грузини не бажають смерті ні Ізраїлю, ні Америці, і те, що те, що все робиться, тільки їх відтягує назад, втрачаються позиції. Єдине, що вони можуть це діяти дійсно за методичками Кремля насильно. Так, закриваючи, арештовуючи. <звели> так. Так. Шкода. Шкода, звичайно, що така ситуація, але нічого. Ми в, цій... ми в нашій історії теж це проходили з Януковичем, тому нема такої влади, нема таких чиновників, яких би не переміг народ. А ми щиро вболіваємо за Грузію, за грузинський народ і дякуємо за. Дякую, Дякую за підтримку, зокрема на та на полі бою. Лана, дуже вам дякуємо і будемо стежити за розвитком подій. Це для нас дуже важливо і дуже цікаво. Дякуємо. Дякуємо з нами була Лана Гверджилія, це членкиня руху Сила В Єдності.